Скажите, как вы отнеслись к тому, что на поле вышла девушка? Я не очень хорошо отнесся, потому что это, конечно, хорошо, что девочка занимается футболом, она нам забила даже 2 гола, она молодец, и ее полностью поддерживаю, но просто сама команда, которая выпускает девочку, она должна понимать, что против нее ты жестко не сыграешь, как бы ты сыграл с мальчиками, то есть подкат, я не знаю, придержать. В общем, я считаю, что это просто неуважительное отношение к сопернику. Ну, я люблю девушек, очень нежно с ней играл, поэтому я думаю, ей понравилось. То есть все в вашей команде как-то нежнее, мягче пытались с ней играть? Ну да, даже спрашивали, как дела там, что Я делаешь номер на взял, поле. мобильный. Может, созвонимся, пообщаемся потом. Сейчас скажу. А, вот вы проиграли во втором своем матче сегодня. Это из-за того, что в первом устали так сильно или класс соперника на вас так повлиял? Ну, соперник, естественно, был сильнее, соперник сильный, соперник победитель какого-то там зимнего кубка. Тут как бы и у меня к своей команде вообще претензий нет. Ребята молодцы, показали хорошую игру. Проиграли просто потому, что они посильнее. Сегодня день клоуна, мы играли с клоунами вторую игру сегодня. Не, ну соперник был хороший, сильный, но они шутили слишком Так смешно, мы смеялись, не смогли ничего показать. Ты не приехал не играть в футбол, ты приехал на КВН. Есть специальные площадки, где можно шутить, где можно, я не знаю, это не то, что это не просто. Надо уважать соперника в первую очередь, так нельзя играть. Так, у нас, я не знаю, ладно, все, достаточно. Погодные условия как-то влияли на вашу игру? Ну, это самые прекрасные погодные условия, которые могут быть в Питере, потому что всю неделю стоит жара, солнце плюс 25. Как только центр начинает играть в футбол, свой матч, сразу минус 20. Вот, нам это нравится, мы к этому привыкли, поэтому никаких претензий к погоде нет. Я полностью согласен с своим коллегой, да, как только всю неделю солнышко, хорошая погода, мы думаем, да неужели мы сегодня сыграем в солнышко. Как только начинается день матча, снег, снегопад, ливень, минус 3 или сколько тут. Вот так. Хорошо, спасибо вам большое. До Вам свидания. спасибо.